Привет, гильдия! Solo Leveling Rise зацепила не на шутку, и в этом видео я подробненько пройдусь по этой игре, от настроек, которыми пользуюсь, до местного двалина сезон разрушительной силы. Настройка игры. Графика. Здесь я немного что клацал и изменил лишь несколько настроек. Первое – масштабирование. Разрешение с 1.4 я обычно ставлю просто единичку. Второе – это качество теней, ставлю на низкое, так как тени тут особой роли-то не играют. Размытие при движении я также отключаю, ну и видимость эффектов участников группы уменьшаю в половину. Бывали уже ситуации, что при одновременном использовании персонажей я вообще не понимал, где нахожусь, и, соответственно, ловил плюхи от боссов, от которых мог просто уклониться. Далее язык игры. Все текстовое оформление, естественно, русский. Язык озвучивания японский, он второй в списке. Раздел управления. Часто спрашивали на стримах мобильные игроки, как отключить контроллер. Это как раз таки здесь. На мобилке вместо клавиатуры должен быть тач. Выбираем его и кайфуем. Следующие изменения – дрожание камеры. Долой, а то укачивает. Управление в бою. Вручную, а то какой кайф от процесса. И в самом низу есть очень важные два пункта. Первый – управление призывом поддержки. Авто. Если вы забываете вызывать охотников на помощь, пока играете за ГГ. Там они появляются автоматически на усмотрение самой игры, вручную, если вы уже профи. Второй важный пункт – блокировать автоматическое использование теней во время автоматического боя. Вот здесь рекомендую выбрать «включить», так как призыв теней затрачивает мрак, а он имеет свойство заканчиваться, и когда вам реально понадобится призыв теней, его может не оказаться. Самую душную часть видео мы пережили, вперед книжника. Как правильно начинать наш игровой день? Solo Leveling. Чтобы вам хватало ресурсов на прокачку, крутки и прочие потребности, первое, что мы делаем, это испытания. Выполняем небольшие челленджи и получаем за них ништяки. Проработаны задания классно. Эти миссии по факту своего рода обучения. Тут мы будем качать артефакты, проходить сюжетку, подземки, есть задания даже на крутки. За каждый этап финальной награды является 10 бесплатных стандартных круток. Также вы получите 2 легендарные пушки, так что коса у вас будет явно с пробудами. А они здесь существенные. И раз заговорили про гачу, пробежимся по баннерам. Здесь все до боли знакомо. Ивентовые баннеры с повышенным шансом выпадения определенного персонажа. Гарант 80 круток. Но как показывает практика, крутить в этой игре сплошное удовольствие. Леги летят как из рога изобилия. Но хочу остановиться на стандартном баннере. В нем есть прикольная тема, что вы сами выбираете 4 легендарки, на которые будет повышенный шанс. Как тебе такое? Геншин. Выбрать можете как персонажа, так и оружие для ГГшки. Да, сразу уточню, что оружие на охотников и на главного героя — это разные пушки. И не получится поставить пушку ГГ на простого охотника, либо же наоборот. Чтобы не было путаницы, на иконке в нижнем углу оружия есть значок лицо ГГ, либо 3 типочка. 3 типа — это пушки для охотников. Настроив повышенную вероятность, начинайте крутить на все деньги, которые скопились, и хвастайтесь, сколько легендарок вам удалось заполучить. Кстати, о деньгах. Какие валюты есть в игре и где ее использовать. Но прежде, пока я не забыл, зайдите в раздел демонстрация охотника и поиграйте за персонажей, представленных там. Вам покажут их скиллы, а взамен заберете приколюшки, которые понадобятся для прокачки, лишними точно не будут. Если что, я только заметил этот раздел, наверное, спустя неделю игры. Ну, да, поэтому не забудьте. Валюты чаще всего вы будете пользоваться всего 3 из них. Первое — это камни сотворения, примагемы. Получаем их за все, что только можно, и, естественно, покупаем за них крутки для ивентовых баннеров. Вторая валюта — это золото. Его вечно будет мало, поэтому расходуйте его как закостенелый скупердяй. Спасибо скажете потом. Третья валюта, как и оставшиеся, тратится в магазине обмена. Это магические кристаллы, которые мы добываем во вратах. Но до них мы еще доберемся. За них в первую очередь рекомендую покупать ключи от повторных сражений и событийных подземелий. Чем больше ключей, тем быстрее вы нафармите артефакты и бижутерию на ваших персонажей. Ну а остальные валюты — это что-то наподобие звездного блеска и звездной пыли. Получаем закрутки. Следующее — это слитки. Получаем за утилизацию либо разрушение различного оружия. Также есть 2 вида. За эпические пушки и обычные. Ну и последнее — это обмен арены времени. В игре проходят различные временные ивенты, где вам нужно будет как можно быстрее загасить босса, и в зависимости от вашего места в рейтинге, по окончанию сезона вам навалят этих монеток. Следующее, о чем я хочу поговорить, это экипировка и прокачка. Начнем с Сон Чину, он же главный герой. За каждый поднятый уровень вам начисляют очки, которые вы на свое усмотрение вливаете в определенные характеристики.
Я обычно впуливаю их в ловкость, чтобы чаще и больше критовать, физическую силу, это наша атака, а в остальное по чуть-чуть. Здесь все зависит от вашего стиля игры. Переходим к способностям. Их великое множество, поэтому рекомендую не качать все подряд. Ресурсы у вас ограниченные, а выбирать под себя и уже определившись, вкачивать то, с чем вы будете играть. Крайне рекомендую обращать внимание на способности с проломом. Их не так уж и много. Но они крайне эффективны против боссов, так как они наносят урон, но главное, ломают им щиты. Остальные же просто наносят урон. С течением времени у вас будут появляться различные руны, которые позволят вам использовать способности, нанося урон определенными элементами и различными бафами, что капец как добавляет разнообразия в геймплей. Это прям зачет. К рунам и камням благословения мы вернемся чуть-чуть попозже, а пока глянем, в чем играю я и что чаще всего использую. Способности. Танец смерти. Наносит тяжелый пролом, ну а руну я оставлю в зависимости от уязвимости противника. Второй навык называется пролом брони. Наносит могучий пролом, ну и любимая руна стихии огня. При долгом нажатии вешает противнику оплеуху с колоссальным уроном. Если противников много и слабых, то тогда выбираю приказ повелителя. Отлично стягивает всю мелочь в одну точку. Способности с быстрым событием качать обязательно. Эти навыки вы применяете во время уклонений, либо когда противник на заднице, либо подкинут в воздух. Суперспособность – это ваша ульта. Советую не вкачивать тень, так как вскоре вам откроется более мощная, а вот ее уже вкачивайте на максималку. Переходим к артефактам. Я выбрал для себя сет Разрушитель. В начале боя у вас сразу же наполовину заряженная ульта, да и заряжается она на 20% быстрее, так же, как и у всей команды. По бижутерии я выбрал сет Берсерк. Когда ваше здоровье меньше 70%, повышение урона увеличивается до 30%. По оружке я использую теневую косу, куча урона, так еще и хилит, и длинный меч короля демонов. Ну, тут я ее не мог обойти стороной, это же то же самое, что Бейдоу, ну, ее пассивка. Заблокировать атаку противника и молниеносно влепить ответку. Тащусь от этой пушки. Теперь переходим к крафту легендарных оружек для охотников и слияния рун. Раздел «Создание». Здесь вы можете клепать легендарное оружие под своих охотников. Эти пушки можно ставить на кого угодно, но все же раскрываются они полностью только на своих персонажах, так как пассивные способности оружия заточены под определенные навыки своего персонажа. Если хотите крутую пушку на эпического перса, то перед крафтом сравните стихию, чтобы они совпадали, и основную характеристику. Если персонаж играется от защиты, ищем пушку с защитой. Если атака или здоровье, ищем их. За 2 недели игры я уже скрафтил 2 оружия на основных своих персонажей, так что дальше буду их крафтить и пробуждать. Первая пробуда увеличивает точность на 2000 единиц, а это увеличение минимального урона, который наносит персонаж. Дальше поговорим о слиянии рун и создании камней бесконечности. Ну да, конечно. Камней благословения. За прохождение сюжета, выполнение различных заданий у вас будут скапливаться фрагменты рун. Для создания руны требуется 100 таких фрагментов. Создавайте их как можно чаще. Здесь есть одна лазейка. Если у вас недоступна какая-нибудь способность, уровень еще маленький, либо не выполнены другие условия для открытия, то скрафтив руну от этой способности, она у вас автоматически появится и у вас станет доступна. Крафтятся они, к сожалению, рандомно, но мне ведь повезло, а значит повезет и вам. Также, если у вас скопились руны дубликаты, то собрав 3 повторки, вы можете скрафтить уже эпическую руну. И по той же схеме можно создавать легендарные. Камни благословения создаются здесь же, из порошка, который вы также добываете за прохождение и прочие манипуляции. Но чтобы вы не скрафтили, не рекомендую убирать стартовый, который у вас уже установлен. Он капец как спасает от перепрохождений. Ну а открыв дополнительные ячейки под камни, давайте уже себе волю. Ну а на десерт пробежимся по вратам, повторным сражениям, событиям, подземельям и различным аренам. Но прежде не забудь поставить лайк под это видео, это очень поможет его продвижению. Ну, если хочешь быть прям вообще красавчиком, то еще можешь подписаться. Спасибо. Повторные сражения. Это подземелья для охотников, где мы фармим артефакты. На первые 2 я бы сильно не обращал внимания, так как артефакты там максимум 35 уровня. Да и к тому же далеко не все сеты. А вот последующие 2 должны всасывать ваши ключи как ненормальные. Кстати, да, о ключах, а точнее откуда они берутся и что нужно знать. Механика здесь следующая. Вам начисляются ключи не за какой-то период времени по одному, а все разом, до максимального лимита, когда обновляется сервер, то есть каждый день. Исключением является архив охотника, там дают по одному ключу в день, поэтому старайтесь тратить все ключи, которые у вас есть по максималочке.
Например, если вы сегодня потратите все 14 ключей на врата, то завтра у вас будет опять 14. Но если вы оставите 10 ключей, то вам докинут всего 4. Не забывайте про это. Событийное подземелье. Данжи, который мы проходим с ГГ. Здесь мы фармим бижутерию. Первое — это ошейник и кольцо на бонус элемента. Второе подземелье — это оставшиеся предметы от сета. Чем выше сложность, тем выше награда, но не переоценивайте себя, они довольно-таки сложные. Врата. Врата бывают как для прохождения с ГГ, так и за охотников. Определить можно так же, как и с оружием, по их иконке. Всего бывает 5 типов врат. Обычные — это стандартные врата, их можно проходить с командой, включающей чину, или состоящей только из охотников. Следующие — это особые врата. Подземелья состоят из этапов с различными требованиями. Например, разрушить сундуки с сокровищами или отразить волны гоблинов, приносят нам больше золота, нежели остальные. Бонусные врата — эти врата появляются в случайных местах, но акцент мы делаем на следующее. Первое — это прорывы подземелья. Чтобы пройти эти врата, в нашей команде должен быть чину. Они становятся доступными на 5 или более высоком уровне сложности. Тут уже есть ресурсы для слома оружия и прочие приколюшки. А также красные врата. На сложном уровне бои становятся опаснее, подземелья длиннее по сравнению с обычным уровнем. Эти врата становятся доступны после прохождения главы 7, но и награды там соответствующие. Поэтому старайтесь фармить именно эти два типа врат. Далее арена испытаний. Это просто фарм ресурсов, круток и примагемов. Пройдите столько уровней, сколько позволяет ваша боевая мощь. Играть можно как за охотников, так и за Сон Чину. И там вы сможете продвигаться вперед по мере вкачивания ваших игровых персонажей. Спешить вам некуда, там довольно-таки сложно после 50% прохождения. Следующая — арена времени. Вот тут мы фармим валюту для обменника, но здесь реальный хардкор. Ваша задача как можно быстрее убивать боссов и как можно выше быть в рейтинге. От этих факторов зависит награда по окончанию сезона. Но есть и награды, которые вы получаете сразу, хотя это еще не хардкор. А вот местный Двален, вот это да! Где у нас одна задача — нанести как можно больше урона дракону. Пройти ее невозможно, мы просто меряемся огурчиками. И чем больше надамажите, тем больше будет награда в конце сезона. Ну и за тренировку, первый бой до обычной сложности, мы можем каждый день получать награды для прокачки. И тут я уже думал, что все, но вспомнил, что у нас же есть еще тени, верные помощники Сон Чину. После победы над Игрисом мы открываем новую способность Некроманта и Монарха Теней. После этого, двигаясь по сюжету, мы можем открывать различные тени, кому кто по душе. Я открыл себе Медведя. Так как он первым мне попался, каждая тень дает определенный бонус, помимо того, что и сама участвует в битве определенное количество времени, либо пока ее не вынесет противник. Например, Игрис увеличивает шанс крита, Мишка увеличивает защиту, плюс также прерывает атаки противника. Также каждую открытую вами тень можно прокачивать. Ресурсы для этого мы получаем везде. Как во вратах, так и по сюжету, так и на аренах, о которых мы недавно говорили. Я планирую открыть себе всех, ну а побегав с каждым из них уже выбрать, кого вкачивать. В бой мы можем выбирать до 3 теней. Ну вот, теперь, думаю, мы и закончили. И если у вас остались какие-то вопросы и либо сложности с прохождением, пишите об этом в комментариях. На самые частые я запишу отдельные видео. Хорошего вам дня, увидимся, пока-пока. Еще больше полезных видео на канале Ватага.